И всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Юрий24. В этом видео наконец-то я начинаю заниматься камином. Понедельник. Уроков на вторник задали нам мало. Только литература, по-русскому все устно, по математике 2 номера. И все. И английский выучить правила тоже устно. Биология там тоже посмотреть картинки, почитать параграф устно. В общем, письменного только литература и математика. Я это пришел, быстро сделал. Сейчас у нас 17:49. Буду приступать к камину. Вот, ребятки. Вот такие вот у нас дела. Сегодня в этом видео у меня вот тут, ребятки, если видно, след после воды. Так что не обращайте внимания. Будем делать нижнюю часть камина полностью. Потом в следующем видео будем делать 2 боковых части. И в последнем видео, точнее не в последнем, потом будем делать верхнюю часть, потом всякие декорации, потом покраска и уже как бы готовый вид. Вот, ребятки. Я сегодня хочу уже, мне не терпится наклеить кирпичи на нижнюю часть, посмотреть, как оно будет выглядеть. Вот, так что мы с вами это посмотрим. До Нового года 27 дней. Получается, сегодня у нас 14, 11 дней до поездки. Ну, можно сказать, вот сегодняшний день уже закончился. Сейчас будем 11 мы зачеркивать. Уже можно сказать 10 дней. Все, 11 я зачеркнул. Вот, ребятки. Ну что ж, приступаем к камину. Итак, ребятки, буду делать нижнюю часть из вот такой коробки и из вот такой. У них немного разная высота и ширина. Вот так вот. Высоту мы сейчас с вами отрегулируем. Получается, сейчас померяем, сколько нам нужно от этой коробки отбавить. Вот такая высота мне идеально подходит, потому что идеальный шов получается у кирпича. И коробка такая есть. Итак, ставим. Сейчас я так вот ставим ровненько и отмечаем. Теперь отмечаем, сколько линейкой нам нужно отрезать. А отрезать нам нужно, ну, примерно 1,5 сантиметра. И по низу везде отрезаем. Я отмечаю с этого края 1,5, с этого края 1,5. И провожу линию. Вот. 1,5 и линию провожу. Вот так вот. Ребятки, у нас на сегодня обещают дождь, поэтому уже погода немного портится. По телевизору там говорят, что начинает потихоньку холодать. И все в этом роде. Вот. Вообще на завтра обещают снег ночью. Точнее, сегодня ночью снег, но после 12. Это же уже вторник у нас. Поэтому обещают снег, но не знаю, будет, не будет. Вот, ребятки, по всей коробке отметили. Теперь подрезаем все ровненько. Так. Прорезаем все. Хорошенечко. Сбоку отрезаем. Вот, одну сторону отрезали. Эти полосочки тоже могут пригодиться, поэтому их не выкидываем. И режем дальше.
все, я все выровнял, поставил разогреваться клей-пистолет, вдел новый стержень. Сейчас буду ждать, пока он нагреется, и склеивать их между собой, потом наклеивать кирпичики и будем смотреть, что у нас выходит в итоге. Ребятки, склеил вот такую вот основу. Я не заснял это, клей быстро начал течь, я подобрал его и начал быстро клеить. Сейчас будем что, экспериментировать, приклеивать кирпичики, с вами пробовать. Так, ну давайте. Надо еще как-то камеру установить. Так, и начинаем. Сейчас я беру, давайте, сейчас я возьму кирпичи, целые тут половинки. Где-то у меня тут. Так, вот все мои кирпичи. Начнем с целой. Так, по несколько капелек тут добавлять, думаю. Вот так вот будем. Полосочками раз. Раз и посерединке. И приклеиваем, как кладка у нас, друзья. Вот так вот раз. Все, первый кирпичик есть. Теперь второй кирпичик, шовчик. Второй кирпичик. Буду сейчас наклеивать. Полосочка, полосочка и посерединке. Вот так вот у меня получается клей намазан. И с шовчиком я приклеиваю. Так, два кирпичика есть. Ряд проклеил. Следующий ряд начинаем с половинки кирпичика. Вот так вот у нас получается. Так, ребятки, как-то вот так вот пока что получается. Такая вот кладка. Сейчас может для вас показаться немного непонятно, но как это все покрасится, будет все понятно. Этот кирпич, этот камин побольше, чем мой прошлый, подлиннее. Но с каждым годом должно же быть все лучше и лучше, поэтому вот так вот. Так. И вот такой вот, друзья, пока что вид. Ну а с вами был Юрий 24. Первая часть камина началась. Вот, ребятки, ждите следующих частей. Отключаю я клей-пистолет с розетки. И всем до новых встреч. Пока-пока.